Сергей, спасибо. Руку. Ой. Вы откуда такой? Я кубинец, да. А. Кубинец. Куба Либро. Спасибо. Расскажите о себе. Я начал петь примерно 4 года назад. Потому что один из моих друзей порекомендовал меня другим ребятам, у которых была рок-группа, и им нужен был певец. Я решил попробовать. Так все произошло. Так я начал петь. В основном, потому что мне нравился рок-н-ролл. Как вас сюда занесло? Я впервые приехал в Москву чисто случайно. Это было в прошлом году. Я приехал на концерт Aerosmith. И я влюбился в Москву. Мне нравится ваша прическа, мне нравятся ваши серьги, мне нравится ваша кожаная куртка, стиль, в котором вы поете. Вы настоящий рок-н-ролльщик. Это моя работа. Спасибо большое. Вы пробовали что-нибудь петь на русском языке? Not yet. I'm first нет, trying to improve пока my нет. Skills я для начала пытаюсь немного выучить язык, прежде чем пробовать петь, потому что я не хотел бы петь русскую песню без уважения к языку. У нас полно людей не знают английский, но поют на английском. У вас есть музыкальное образование? No, never. Нет, никогда не было. Супер. Мы повернулись вдвоем с Василием. Вы представляете, кто это, кому вы бы хотели попасть? Поддержка группы, так сюда смотрим на меня. Did my homework. I know я выполнил домашнее задание, я знаю кое-что о вас. А я просто люблю Deep Purple и рос на этой музыке, но делаю совершенно другую музыку. Василий, твоя любовь к Deep Purple все-таки просвечивает в твоих во композициях. Да? Конечно. Ну что, выбор за вами. I think I will go with... Я думаю, я пойду к Сергею. Yes. Okay. Спасибо большое. Молодец. Молодец, спасибо. Да, нет. Спасибо. Крутяк. Это крутяк, Серый. Это крутяк. Какой у меня составчик-то подбирается? Да, Сережа, да, тебе я начинаю переживать. Тебе что хочешь вообще? Больше не нажимать мне больше кнопку, чтобы вам-то игру не портить. Первый набитую сделал, как этот, Куба Либра. Ты был на Кубе? Нет. Я был. Это татуировка фантазии моей, детской. Поздравляю. Я налажал в начале. Я налажал. Я так горжусь тобой. Переведи ему, что несмотря на то, что он работает в музыку в 80-х, 70-х, он внес такую свежую струю в наш проект, за что мы ему благодарны. Thank you very much. Thank you. Да, welcome. Спасибо, ребят. Спасибо, счастливо.